Творец из детства. Полоски черно-белой грудки подставил ласково рояль для пальцев и ладоней хрупких, крылом раскрытым обнял даль. Душой, умом сливаясь с высью, как будто вызванный из сна, на сцене мальчик, чудо мысли, необъяснимый, как весна, весна без зимнего начала, весна без летнего конца, весна, она сама не знала о том, что принесла гонца. Он сел, зал выдохнул и сжался. Минуту стыла тишина. Даря губам дыхание вальса, незримо проплыла волна. Чуть слышно струны зазвучали, познав недетскую печаль. Мотив, паря в недвижном зале, накидывал ресниц вуаль. Все слух один, и, испаряясь, уходит ввысь последний звук. Разбужен зал, рояль, прощаясь, не отпускает милых рук.